Всем добрый день. Значит, попалась мне очень клевая болгарочка бошевская, вот такая вот. Но редуктор у нее гаплык, и дабы не мучить жопу, я в течение каких-то там 45 минут сделал из нее бормашину. Значит, первое, тристорное регулирование, болгарка. Здесь все очень просто. Это кусочек коробки ВАЗ-2106, переходник на спидометр. Вот. То есть я его срезал, тут приставил, прилепил. Это пока временно, чтобы оно к чему-то. В общем, ну и вот такой вот трос с переходничком было куплено у меня 170 гривен. То есть вся бормашина мне обошлась по сути в 170 гривен. Вот. Ну и так она работает. Я показываю обороты большие, маленькие, бо сам и снимаю и все. А так вот она работает. В общем, я кайфую. Я хочу еще на базе этой супербур машины сделать из него еще вдобавок фрезер. То есть я здесь шток оставил, ничего тут не трогал. Вот, то есть переходничок на патрон, и здесь держатели хода там и все остальное. И будет, в общем, 2 в 1. Где-то так. Спасибо вам за внимание. Вот. Удачи. И смотрите мой канал.